Всем привет. Знову я в лісі, знову я на копе. <coughs> я был там на той палате, что не до не до... ей. Поковырял, поковырял. Люверсы одни, гудзики, палаточные, трохи патронов, там гильзы. Ничего интересного один ниже ну я вставлю тут фрагментик, что я добывал палаточку и все я оттуда пришел пришел на такую локацию снова Є окопы є блин даже потыкал потыкал походу ничего не натикал. Покопок куча, старі, нові, тут вирубка знов у мене зліва. Там насипний, такий велика гора. Стоїть біля нього. Якесь є углублення. Зараз попробую. Якщо щось попадеться, там. Як зазвичай все покажу, коротше. Ну і приємного перегляду. а я попрацюю. Погода сегодня вообще хмар. Так, свежо. Классно. Ладно, погнали. Сигнальчик прозвучал. Будем смотреть вместе. Упана. Резкости нет. У-у-у. С какой-то эмблемкой. Да, лезвие ушло. Ну, вот такой перочинный ножичек нарисовался. Интересно. Ну, сів пообідати, перекусити. Так, 15 хвилин на 12. Відкрив інтернет. Ютубчик. Дивлюся, друзі мої. Нічого. Сотка? Ну, вже трьох значно. За сотку. Сотку, пум! От души. Ой. Дякую. Буду далі працювати, щось показувати. Всім подяка, приємного перегляду. 11.11 11. Загадуємо желання. Коротше. А в мене ще, ну ніхрена. Лажу по цих хащах. Нічого нащупати не можу, нічого надзвонити не можу. Щось. І от знов підтверджується теорія. Оця Галима, що поковыряють. От знайшов ямку. Бачите деревом грубым тут копали потом и даже дальше. Вот это ямка. Тут копнуло что-то. середке оставила. Я вот тут думаю, да я тут попробую заглублюсь. А кирпичики насколько? Кирпичи пошли, он. Ну и что думаю? Меж кирпичиков. что-то показывает. Девять. Кирпич. Дивіться, щось кольори які. Голубе, дивіться. Ого. Зараз буду тихонько раскапывать. Да. Ну, покажу. Как и следовало было ожидать, хорошая, голубенькая была, но все бито. На донышку 80 больше Колер. Просто офигенно было. То, есть, то ли медицинка, то ли что. Расыпал их по частям. Но он в кирпичах. Одные кирпичи там. Ну, теория стоит, что мушу добывать за кимось еще. Хтось покопав, кирпичі, таке да й плюнув, іде. Бо більше немає. Вже знайти мусорку з нуля, бо ідеалочки. Так важко. Все за кимось добиваєш. Ще одна з'явилася на світ божий. Але я не впевнений. стыки кирпича кругом что и ця будет сила Зараз достаю не. и это бита. эта бляшка тоже бита, еще попалась какая-то колбочка таблеточница или не фокусирую ничего на донышке не маним ж бита и, и возди кись <связываю> <связываю> ручки вляем будь здоров дякую иду далі все тут кирпич и все быто выскакивают случайно вообще так аж <связываю> Я же как-то парадоксально, как-то оно так получилось, я чьюсь тут ямку чуть-чуть добыть решил, стукнул два раза лопаткой. Ха. Без прибора или ничего, пришел. Зараз будем чистить разом. Он такие страшный трохи. Жизнь. Буду. Я люблю эту тему. Моя тема. Ух. Да. Здесь. Грунт такий, глина на почве, что ничего доброго из него не остается. Ну, чуть-чуть подправить. Может еще, так, для антуража на полочку будет. такие себе. звеныть ну, край конечно капитально пошел чуть-чуть подточить подрезать буду маленький такие интересненькие Mm. Видно вам, да? Эти уши тоже обломаны, продолжения нет. Можно доварить. Ну а так-то это кирка целая. Вот ушел краешек малости. Жаль, но все равно находка есть. Тут мне еще подарунок и, Чтобы я просто заснял для вас. Ну, убиенная, ушедшая в историю. Она уже неяка. Так. Для архива. пуговка звычайно шинелька еще выскочила так и потребно допомога. помога звонок другу че помощь аудитории бля. вот такие вот лизут какие заклепки кто знает ведь чего отказывайте, я завжди радий комментариям. Ну, ну, гильзы, патроны лезут всякое. Не что. Еще много багато... залеза туда, за брюстер кидаю. Ну, в общем, Зразумеваемо, да? Ну, тут люверсы и пуговички, и палаточные тоже выкидаем на... Вот. Всю штуку подкажут. Підкажит. Підкажит. Ой, такие коп сегодня какие-то бляха. Вот такий результат. <към> да. Ну так. Походив, побігав, пошукав, посидів, поїв, покурив. Короче, відпочинок нормально. О, все, вибрався з тих. Хащу. Тепер включаю музичку, Спокійно, щоб нерви заспокоїти з таким копом. Yeah. <laughs> І все. І поїхав. Блін, якась мошка, якісь мухи. Що таке розліталося. Добре, будь добром всім.